Є з Михайловна, така забобона, що, наприклад, коли продаєш весільну сукню, і інша людина купує, то та людина повторює долю тої першої, яка носила сукню. Чи правда це, чи ні? Ну, в принципі, це може бути. Опять той же самий прийом. Почистите. Почистите. Некоторые берут на прокат, допустим, нету денег, чтобы позволить себе такой наряд приобрести. Берут на прокат. Вот так очистите вот этот вас случай. А еще лучше, дорогие, научите всех тех, кто будет жениться, замуж выходить, чтобы у них были космические знаки. В карманчике, на фате, на платье. Тогда вокруг них будет плотная божественная энергия, им не смогут сделать порчу. На свадьбах часто делают от зависти порчу молодожёра. На салфетках пусть напечатывают космические знаки, на бумажке. Карманчик у жениха, платочек там торчит. На платочке вышит знак. Вот так, мои дорогие. Фіма Михайловна, а от на весіллях дуже часто збирається багато рідні, багато родичів, всі вітають наречених, наречену. Скажіть, будь ласка, що дає от така обрядовість, коли багато людей збираються на от такому святі? Ну, взагалі, хороших пожелань ніколи не буває багато. Якщо вони від душі, вони на устах одне, а тут інше. Вот. Так что, ну что, передача энергии, благодарность этой передачи энергии. Ничего плохого. Спасибо, София. Когда, когда это много, я помню свою, свою. Это так утомительно. София, у вас было много людей, да? Да, было много, наверное, 120 человек. Мама моя работала на швейной фабрике, и там рядом... Это всё ещё и дом, квартиру мама получила с цехной фабрики. И там клуб был. Вот мама этот клуб знала. Там ну, большая такая площадь. Так что народу было много. С кем, на сколько років ви заміш вийшли? 23. Вот тепер ми в... знаємо всі секрети. Hey, друзья, если у вас есть какие-то испытания до Софии Михайли, пишите в комментариях, Буду задавать. Для того, чтобы вся эта нечистая свора не могла сотворить ничего плохого вам, возьмите соль и начитайте на нее по 33 молитвы, можете и больше. 33 христианские, 30 иудейские, 33 исламские. Можете и больше. А соль, что такое соль? Соль это кристаллы. Это минерал. Они обладают способностью запоминать энергию. И эта соль будет иметь колоссальную силу. Значит, вы можете этой солью э, посыпать на того человека. Но еще лучше. Если вы будете иметь или такой кулончик, который вы там насыпали немножко соли, ну и кроме того в голове у вас будет знание о том, что вы должны делать в таком случае и все они будут отскакивать. они всего этого боятся.